Ты мастер исчезновения. Может, еще глинтвейчика? Нет, вот эти. Вот эти. Вот это кажется. Не падать. Может, еще глинтвейчик? Нет. А, зря, я О! Тут очень скользко. не раскатывай, блин. Они и так скользкие. Нам сюда? Нет, Нет, не поменялось, да? Давайте в сугроб упадем. Вот он на яйке, ребята. Вот он на яйке. Хватаем, хватаем. селфи-палка. На яйке не хочешь? Я рукой закрыл. Ну, естественно. На фоне яка 100 рублей. Ты наплевал. Смотри, никто не ходит. Вспышка у тебя закрылась твоей этой фигней. Ага. Нормально. Если там недалеко. Канатная дорога маятниковая. Вон там? Европейская. Ну, европейка ее называют. В Архизе точно такая же. И на Эльбрусе точно такая же. Маятниковая одна. А нет, на Эльбрусе тоже маятниковая есть. Что ты спрыгнул и сразу он поехал кататься. Дочь моя, мы с тобой все-таки. Там же трасса среди деревьев, да? Не накатанная. Попадем с тобой, да? Мы с тобой, короче, надо поставить себе цель за год купить все снаряжение. Все. Куртки, муртки, обувь, вещи. Как это называется? Я уверена, что это будет последний тяжелый. Не будет тогда ответственность? Поехали? А? Не слышу. Молодец. Громко. Смотри, тоже вот она есть. Видишь? Видишь? Коленки есть, да? Слушаться. Да, вообще, Смотри. Да нормально, ты всегда же Наверное, аппарат после падения на руку. Когда я сорвалась, у меня после этого вестибулярный аппарат нарушен. Нормально было. Так что поднимемся, мы же на той проедем? Нет, нет, все-таки не. Оставьте. Давай, становись. Поднимешь. Поверни. Я тебя держу. Поверни. А стекло не отпирается. Я тебя держу. Стекло не плотное.
Чё? На обзоре главное не опираться. Да, вот она рукоделие. Да. Смотри, какие домики маленькие, да, ну вот такой вот, как вот, да? И другие сели там, да. А я вот не понимаю. Так, здесь она просто... А как ее включить, чтобы экран было видно на видео? Да. Сейчас смотрите справа внимательно, как нам эту горку дойти. Сейчас будет светло. Как нам на эту горку дойти. Что, останавливать запись? А нет, я уже пыталась. Ну, там чуть-чуть видно. Не знаешь, как я летела. Не остановился. Ты посмотри на Эльбрус, сейчас он как раз у тебя будет. Слушай, Эльбрус еще розовым отдает. Вообще прелесть. Сейчас мы все-таки заедем на эту площадку.